Да-да, Сева нам купил. Оксана, так, Сева нам дом купил. Правда. Напишите мувин вам купы. Вот так, прям, Раз. вот сюда, прям, вот сюда. Раз. Раз. собираемся Но у нас сегодня погодка солнце и непонятно так Светланка mm -hmm. душно я согласен что жарко я согласен жара что сильно жарко я согласен что жарко сильно жарко Светлана гладит, Светланка гладит. Светланка гладит. Светлана там глажкой занялась. Светлана глажкой занялась. Я, я не обращаю внимания. Я не обращаю внимания, не обращаю внимания. Сегодня не приходил мурчик. не, не приходил мурчик. Что сегодня не приходил? Не приходил мурчик. Я не сомневаюсь, может оно и самое лучшее, я не знаю. Я не знаю. Может и так, может и оно и море самое лучшее. Может и так. Может оно и лучшее. Ты что-нибудь соображаешь? Это фотобои. Это фотобои, фотобои. Это фотобои. Особые. Конечно, я люблю молочко. Конечно, люблю. Люблю. Парное молочко люблю. что ж не? Люблю молочко парное. Ну так и шо? Есть, конечно, есть. Фотки есть, конечно, есть. Есть фотки. Шо? Не, Коля уехал. машины машине не маю, Коля уехал. Коля уехал. Коля уехал. А успокойся. Есть у меня тут аэровка и не одна. А -а -а. Да что ж не можете найти в ТикТоке? Зайдите всемогущий. На игре. что я не случилось? Что может случиться? Что может случиться? О, Светлана сейчас расскажет вам, где операцию делали. А, за Гарика? За кого Гарика? А, за Гарика. Тебе операцию где, делали, Виталий. А, Причем тут не... Гарика. Доктор, сейчас тебе скажу, как он. Таня, не значит, он сейчас работает тут. Не, он работает, подожди, сейчас его фамилии, боже, у меня просто с головы вышло. <свеч> он мне с ума посходил. Доктор Нарди. Он в Кристоре, Госпитали. короче, в госпитале Кристоре. Кто со мной рядом сидит? Андрей сидит рядом. Вы не, Вы не узнали, да? Да, <свеч> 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 может, и не знаю. Сосед пришел. Это же Андрей сидит. Ну вы что, не видимо, его моего Андрюха что, Ему побриться надо, он не бритый. Сейчас он Может будет... навести Татьяну Васильевну? Навестите. Навестите. Татьяну Васильевну, ну, но Коля я вряд ли Коля там заезжает, он каждый день. А что Коля до тебя не приезжал? Да, он даже не звонил ни раз. Даже не спросил, как там мамка. О, Господи, Господи. Детский садик дома. Ихай сидеть там. thank <sharp inhale> you просили, чтобы я показать, я сейчас во двор выйду, вам покажу. Вы просили, чтобы показать наши цветочки, сейчас я выйду во двор и вам покажу. Я вам сейчас покажу, сейчас я, я сейчас покажу. Я сейчас вам покажу. Сейчас я выйду на улицу и вам покажу. Давай, указывай дальше. у нас обстрижение. <свят> Долечка, ты заходишь? Давай, заходь, заходь. Заходь, Светланка. Кто? И Вильчик зашел, кажу, Светланка, господи. Ми з Світлана завжди мечтали купити свій будинок. Вони вже а, далі розмічталися. І, як то кажуть, наша мрія збулася. Ми собі купили будинок і все. Самвел купа, так, да, вже купив. Чотирьохкомнатну собі, п'ять ну, нам усім у місті. Ви вже все поставили і печаль поставили. А де я мав купляти? До Самвела прилізли. Захотелось бы в Днепр. Чего вы залезли в мой город? Чего вы залезли? Бо я сам родом с Криворога. Я сам родом с Криворога. Что? А так-то мы жили в Крымросе. А там полно их сейчас. Да-да, Сева нам купил. Оксана, так, Сева нам дом купил. вы? <кху> Правда. <кху> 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 вы не хотите? Вам Напишите ему, он вам купит. <кху> Вот так прям, раз, вот сюда прям, вот сюда. <клых> <раз, клых> Извините. Свои хавальники, засраки. У <клых> вас мало стоит? доводити до магазину. Ой, дві, коли мені поспокоїться. Оце так. Це усіх сторон. Не, мама, це не мама. Мама, не гриби, бо я потім буду знати, де я гріб. Где да я закончу, Вот тут я закончу. Кажем, одне, дома дом. да? Да. Гарад, он закончит, а я там закончу. Когда же оно кончится? И будем работать, добро? Ну, я не кончила. Доленька, пошли, Доля, пошли, скорее. Доля, дай, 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 дай. Так она поржавела. поржавела А мусорку. Странновато как-то. Сейчас попробую ее отмыть. Тут. Нет, ну не надо. Ой, господи, куда ты падаешь? Вот я ерунду пару, что ее на улице держал. Я думал, что ей ничего не будет. Странно, что она так поржавела. Вот я взял два кусочка сала И салом смажу чтобы она жирная была. И сейчас я в мешок заложу ее в сарай. О, где да сидят Сто пудов будет дождь. Какая туча черная, надо белье поснимать. А? Надо будет белье снимать. Будет дождь, смотрите. Сейчас надо быстренько белье снять. Шот. Дама оттуда такая туча здоровая на еде. И будет, наверное, дождь. Сейчас я белье поснимаю. Только надо забрать цой, принести той тазик и белье пособирать. Забрали с мамой белье. Может, эта туча и пройдет, не знаю. Но... Лучше забрать белье, а потом не успею. Угадайте, что я везу. Трусы. Шоб, де а де Микола, кого знайшов? І дві ноги. Він хоче собі ноги поміняти. Тільки не повністю, не шкряби, напевно. <реку> а де? Є хлопець і жінка, бач. Є й жінка. <реку> Ти бачив, що він робив? Що ще голова, то, так, да, ну голови нема. Страшно, не додумаю. А, ну бач, бошку отрізь. А може це поставить? Так, тут це ж мені, яка йолка. Пришли мои картины, которые я заказывал. Класс. Это Вилли в спортивном костюме Adidas. Ух ты! Дивися, классно дивится. Да? Да. Доли, иди, дивиться себе. Иди. В таком платье. Ух, ёлки-палки. Ей красиво. й трогає. Це оліта, що буде у нас. Господі, господі. Всі проблеми вирішилися. І все, і за нього більше не балакали. <смірко> Боже, як я... За податки поприносимо зайчика. Мама тут як в темноті, як в підвалі. Сейчас будем открывать магазин. Так, никто не идет сюда. Маме сумочку, да? Потом подражай. Не надо мне... Накажу, возьми, будешь на роботу їду еду носить. Вот такую вам до мене далеко, самая тобі. Дякую. Дякую, А що ти там, мамі, красива красивая девочка? Да тихо, тихо. Шкаф, паде, паде. Так, держи, бо сейчас завалится весь шкаф. Ой-ой-ой. Да. Так це ж ти, чула. дивись ти, ти віщі на нього насунула. Ти подивись, скільки мама навалила. Я хотіла сказати одним словом. Мамі треба просто купити нормальний, такий мочний, бо в неї дуже багато кілограм. Це правда, нема куди йти. Подивись, що мама наробила. Навішала віщей і вішалка упала. мама, я, треба прив'язати. Якщо навіть не могла, ти стара вішалка, на її. Научила, так вот, так вот. Надо взять веревку и до мамы привязать шкаф. Кто ее тягать будет? А, до стены. Их ты, Господи. Это один негатив в этой комнате. Их ты, Господи. Это один негатив в этой комнате. Шубу, конечно. Да, шуба ну, шуба куда виси? шубу повесить? На це шубу вешается. Вон, на не она снаряжена. Это с самого начала, когда Коля переехал. Что ты хочешь? Боже, то сколько вышло на гардеробью. Тихо! Вот то понакрадая, И... очень много, Ольга Леонтьевна. А у не, не, а толку никакого, это точно. <свист> да, а мам, тут черт голову. Отходи, Отход шафами шафа не, упадя, не Мама, шафа не упадет. <свист> Кажу, шафа не упадет. Выгоняй таких.